Что, Аленка? Там те звуки, они капают как небо, они нас пугают. Пугают? А как Да. ты думаешь, что это такое за звуки? Знаю, они капают на небе, они далеко. Там они страшные. И хочу их посмотреть в микроскоп. Такие Ален, звуки в микроскоп не посмотришь. А микробы? Микробы есть? Даня, отойди оттуда. Отойди оттуда, выйди. Это звуки. Мотоцикл. Мотоцикл. Вот чудовище. На балконе.
Самолет. Сделай по облакам. Мама, я подготовлю. Молодец. Ой,